Всем здравствуйте! Приветствую на своем канале Святошная жизнь Светланы не только. Сегодня такая у нас погода ветреная, но солнышко есть. Сегодня у нас 16 градусов. Со старшими детками идем в школу. Вот. Решила поснимать, какая сегодня погода для вас, для себя, для истории. Здесь у нас теплосеть делают. Вот целое лето делают. До 30 сентября уже обещают делать.